Люди, снова здрасте. Просто у меня немножко завис телефон, поэтому быстро ролик оборвался. Съемка оборвалась, короче, просто тупо завис, и все. Я ничего не делаю, а просто тупо завис, и все. Я не знаю, куда ушли мама, папа и брат. Они где-то вот неподалеку, я слышу их. Но я здесь хожу один просто. Мне очень сыкотно, понимаете? В принципе, не так уж сильно боюсь. Ну, то есть, как сказать. Но в пределах адеквата боюсь. Страх заброшек, в принципе, он всегда у людей есть, потому что я же не знаю, что здесь будет или есть. Это капец, а не потолок, люди. Это просто капец. Это просто все выгорено. Потому что как только смотрю, у меня аж очко сжимается. Стекла, я сейчас не буду перец, я не хочу себе ноги разрезать. Если что, я не знаю. Я здесь сейчас, мам, подожди, я снимаю. У меня ж пизда, и очко сжимается, как только я вот это вот все вижу. И я сюда сейчас спалусь. Тихо! Понятия не имею, вот где. Я дальше не пойду. Это, конечно, не точно. Пипец, как страшно здесь идти. Блять, очко сжалось аж. Пиздец как. Блять. Сука. Я сейчас чокнусь тут, блядь. Такой пиздец. Я все по-быстрому снимаю, так как мы сейчас телефон не разрядится, повторяюсь. Комментировать тоже не буду, потому что здесь просто no comments. Слов нету абсолютно никаких. Вот еще одно здание почесали полностью. Почти что полностью. Ну вот. Мам, вот тут выход. Да. Окей. Ну тут я уже снимала все. Ой, же рука, честно, болит телефон держать. Меня уже сожрали комары и другие прочие насекомые. В телефоне 14%, и он у меня очень быстро садится. Поэтому, я не знаю, ну, типа как-то быстро все снимать нужно, наверное. Но если я буду очень быстро все снимать, вы ничего не поймете. В принципе, я так, конечно, снимать ничего не умею. И что в основном делаю, так это давлю шарики от пейнтбола. Пачкаю свою обувь в зеленый цвет. Я их обожаю давить. Я не знаю, я их просто обожаю дичь давить. Опа-на. Хрустнуло, так хрустнуло. Очень интересное зрелище. Как вылезла краска из шарика для пейнтбола. Пятая школа рулит. Не знаю. Что это тут написано там? Сейчас. Вообще ничего не видно на камере. Там много чего написано на стенах. Но здесь вообще ни черта буквально не видно. Не, ну что, придется снова типа заходить сюда? Или... Нет, я здесь была. Придется снова заходить. Я не хочу этого. Что мне страшно. Тросик. Весело. Вот. What the fuck? Дарк. Сейчас. Прочитать бы. Крон. Дарк. Рон. Не знаю. Ну, короче, пипец.
Обожаю заброшки. А еще, в принципе, я обожаю, когда у меня телефон заряжен. А не вот-вот сядет. А еще дофига не отснятого материала. Поэтому будем носиться по лесу, как дебилы со спущенными штанами. И он даже еще не обваливается почти что. Вот больше 10 лет стоит. И даже почти что не обваливается. Просто потому что в СССР люди старались ради людей других, а не ради денег. Вот он стоит. А также я тут запутался, что я снимал, а что нет. Поэтому понятия не имею, снимал ли я это. Вроде бы там везде окна такие, в принципе, широкие, по-моему. Потом я просто пипец запутался. А не, вон, папа сидит. Так, люди сейчас. Шо? Остатки от клуб. Глянь, какие красивые, разных цветов, глянь. Розовый. Ты сними это. Поближе. А там это что, Ближе. будка, мам? Это что, будка? Это остатки от клумбы. Тут цветы растут Даже до сих пор. Видишь? цветы. Видите? Красивые. Посмотри, сними его, Ляш. Капец. Да я сняла. А, вон, глянь, еще. Я сняла все. Мам, я все сняла. Ну, пойдем сюда. Дальше пошли. Тут, короче, капец. Да, вторая будка. Тут единственное, что я много... Единственная вот фраза, которую я буду очень часто говорить, так это пипец. Либо это пипец, либо капец, либо это пиздец. Ох, господи. Я боюсь, что телефон сядет. Господи боже. Когда я волнуюсь, я много говорю. Очень ненужной информации, в принципе. Мама! А мы там были? Да. Я не помню. Потому что не помню, здесь все здания похожи. Не, ну это я знаю, потому что... Сейчас будет ран, потому что я боюсь не снять что-нибудь. Но я также не забываю высоко поднимать ноги, потому что в лесу много клещей. Как-никак. Если что, если кому-то не нравится меня смотреть, не надо постоянно засирать меня или оскорблять. У меня так много комплексов. Не нравится, не смотрите. Уйдите с канала и все. Не надо оскорблять людей. Мне очень приятно видеть лайки, новых подписчиков на своем канале, приятные комментарии. Но когда люди меня обсирают в комментариях, мне это не очень нравится. Потому что меня и так в жизни много раз оскорбляли, обсирали и издевались. Поэтому, пожалуйста, если вам что-то не нравится, ладно, ставьте дизлайки. Не надо унижать меня, пожалуйста. Скорее всего, это вот только что был слабый поступок. Распинаться перед хейтерами и теми людьми, которые будут все равно унижать меня и обсирать. Еще сильнее, еще больше, узнав слабое место. Ну, лично просто хочется выговорить насчет этой темы. Нет, если что, у меня настроение сейчас хорошее. Даже слишком. Лично на камере, по-моему, из-за яркого солнца ни черта не видно. Но я все же пытаюсь что-нибудь снять. Яркость телефона тоже пониженная. Потому что он у меня садится. Клещи здесь водятся. Это сейчас только первая неделя, как я пребываю в санатории. Поэтому как-то не особо хочется, чтобы на первую же неделю меня выебнули из санатория с клещами или еще с чем-нибудь. Так что вот, как-то так, да. Если что, то вот где мы сейчас находимся. Не знаю, объясняю очень понятно. А тут, видимо, горелка. Здесь микроволновка какая-то. Здесь пребывали бомжи. Мама! Блин. Сюда срочно! Не ори. Ты сидишь тут.
Сука, блядь, сука, там спит, блядь, кто-то. Я туда не пойду. Ну нахер, знаете ли, блядь, там бомж спит, сука. А Бурат еще и орал, сука. Я здесь туда спит, блядь, не буду рисковать. Сука, он точно орал, стоял. Хер ты орешь. Я тебе только что хотел сказать. Тимур. Может, его разделят, да Тимур. Я тебе только что хотел сказать. Не ори, вдруг тут есть кто-то. Видишь пребывание бомжей? Там еда стоит. Там остатки. Я тебе говорю, не ори, разбудишь. Кошачья или собачья еда? Дерьмо. А здесь ты взять под руку ничего. Стекла брать не буду. Я хочу порезаться. Набегался уже, капец. Мне еще долго бегать нельзя. Немного проблемы с сердцем. Ну, здесь много чего интересного. А там еще кто-то спит, вот бомж какой-то. И, в принципе, ничего нового. Но я без родителей или без кого-нибудь туда не пойду. Я не буду туда один переться. Потому что мне страшно, тем более это опасно. Я вообще взял эту палку, конечно. Здесь все палки либо горелые, либо гнилые. И там много занос. Ох. Ну, не знаю, может, типа, почище проведать. То, что там вроде как стоит. Вон. И вон два домика. И вроде там еще что-то вдали есть. Вот там очень большая территория лагеря. Яна, ты же его видела, да? Да. Нет, точнее, я ни хера не видел. Но я как-то, как только ты побежал, сказал, что кто-то спит. Все. Я побежал вместе с тобой. Понимаешь? Я обосрался. Нет, давай, тихо, я тебе сейчас покажу. Там кто-то там шаг. Пиздец, нахуй. Я надеюсь, он нас не приебнет. Я надеюсь, он будет добрый. Или дохлый. Это бомж-шевальер. Бомж-шевальера, блядь. Языка. Я клещей, сука, боюсь. Сука, вон. Что это? Ой, он двигается? Где, блядь? Где, блядь? На камере вообще там ни хера не видно ничего. Не, Тимур, сейчас лично иду вот в те вот дома. Туда это типа там что-то вроде либо туалет, либо погреба. Я туда не пойду. Я без родителей туда не пойду. Блядь. Ох, сука. Обоссаться, блядь, от страха можно, сука. Если он сейчас выйдет, пидорас, я его либо убью на рефлексе от страха, блядь, либо убегу, громко матерясь. Да это пиздец, понимаете, блядь? Я очень сильно боюсь, блядь. Родители с ними вон где далеко, пиздец. А там живой бомж только спит. Я не знаю, что у него на уме, блядь. Либо он махал сонной рукой, потому что ни хера не видно. Либо он уже проснулся, но дружелюбный. Либо я не ебу. Мне пиздец как страшно, понимаете, блядь? Я буквально здесь один, блядь. Я не знаю, что у этого человека на уме. Может, он сейчас приебнет, подойдет, блядь. Я не ебу. Люди, если что, простите за много матов. Я просто очень эмоциональный человек, блядь. И это просто, не знаю, эмоциональный всплеск, встряс просто эмоций, не знаю. Потому что столько много матов, блядь. Тем более, как же в моем положении, в моей жизни прожить без матов невозможно вообще. Если боюсь поворачиваться спиной к этому ебучему дому. Потому что вдруг он там выйдет, блядь, с пистолетом или с ножом, сука. Подойдет, блядь, ко мне сзади, пока я отвернулся, блядь. И наебанет меня чем-нибудь сзади. Я же не ебу, что у него на уме, блядь. Я теперь
одна никогда в жизни не буду по заброшкам ходить. Никогда, блядь. Потому что... А вдруг, сука? А вдруг это какой-нибудь преступник, блядь, скрывающийся? Психопат, блядь, с психушки сбежал и прячется теперь, сука. Я же не ебу, кто это и что это, блядь. Бомж, да, блядь. Звучит прикольно. Ну вот как-то, блядь, не знаю. В телефоне